Сейчас по-быстрому посмотрим, что из себя представляет прошивка Бинстак. Я тут ее уже прошил, сейчас будет вот анимацию, ну и меню. Пробежимся по быстренькому по настройкам. Качество не очень, записи, так что извините. Бак-лист можно посмотреть на официальном сайте. И на сайте вернее, да. Такая вот заставочка белая. Ну, пока нажму на паузу, подожду, пока загрузится меню. Ну, все, вот я загрузился. Сейчас с вами первый раз также буду смотреть. Я эту прошивку еще не видел вот. все это мы знаем так ставил микрогапсы тут я как понимаю апекс лаунчер стоит сразу видно меню Apex. Я ставил микрогапс, поэтому у меня пустая вот эта строка. Просто чтобы посмотреть. Так, ну, в общем-то... лазер как это тот же дсп стройного файлового менеджера как я понял а нет вот есть на слимбине такой же знакомый ладно зайдем на нас ух ты вид такой вообще вот это только сейчас заметил тачвиз оформление иконок ладно зайдем в настройки так настройки рабочего стола Это у нас все я так понимаю халу ну, я думаю все знают меню наполовину переведено их непосредственно меню бинстак у нас еще есть перформанс контроль я так понимаю надо разбираться будет с планировщиком ну меню для разработчиков соответственно все на месте так про прозрачность иконки ну, прозрачность все меню прозрачное В общем, так в двух словах.